прыгали на елку. 10 маленьких зайчат висят на елке и молчат. Обманули волка. Дело было в январе. Подумала, что на горе украшенная елка. Просто ехал с дальнего севера. Ой, умница, вот красной, вот. Да, я в следующий год точно к вам приеду еще один раз. С Лапландии. С Лапландии, да. Да, сейчас мы будем. Программа. Так. Так, Деда Мороза посади. Дед Мороз тебе не хочет. Не, Дед Мороз на санях весь день сидел. Ох ты мой, девочки, это же шпагат. Да. Молодцы. Вы мало слушались весь год? Ну, как сказать? Песенка. Давайте песенку. Ах, какой хороший, добрый Дед Мороз. Ёлку нам на праздник из лесу принёс. Огоньки сверкают, красный, голубой. Все, молодцы, молодцы. Мы убрали елку, праздничный наряд. Звездочки на елке весело горят. Огоньки сверкают, красный, голубой. Хорошо нам, елка, весело с тобой. Умницы, девочки, молодцы. Умницы. Так, давайте вам теперь достанем подарки. Какой-то что? Я даже не помню. Кто нас помнил? Кто нас лошадку любит? Скажи, мы все любим, да? Лошадок мы знаем. Так, а кто-то когда-то говорил, хочет дракона, да? Да. Оба говорили. А это мои маленькие Деда Морозы. Помощник. А он еще и расстегивается. Да, они расстегиваются, и они с подарками Деда Мороза. Это Дед Мороз. Ну, это мой освежающий напиток. Ой, хорошо. Освежающий напиток, золотая балка. Дед Мороз, тебе не жарко? Давай мы ниже эту журку снимем. Ну я же с крайнего севера, мне холодно всегда. Я думаю, что да. Немного здесь не закопал. Давай. Ой, боже мой. Кстати. Подожди. Смотри. Это ее ребеночек будет маленький, да? Да. Ты назвала их уже? Ладно, проходи. А эта мама будет заботиться тебе. А сажающие туда привезли? Нравятся игрушки? Приглашай. Очень. Дедушку Мороз. Молодцы. Дедушка Мороз. Все это главное. Деда. Давай. О. Папа. Давай сюда быстро. Я видео снимаю. Да, красиво все. Тогда помашите Машу, ручками, да. Машу, взлетаем. Помахали, помахали, помахали. Так, всего хорошо. Алика, Алика, что-то подогревать. Анжелейка. Давай я вас сниму. Пенячки. С матушкой. От матушки. Смотри, что да. Ну. Вот они. Вот они, две звезды. Матушка и Коленька. Красотки. Матушка, я просто стала. Их можно вешать, да? Дедушка, дедушка. Класс, хорошо.
красотули, красотули не спят. Сейчас проводим старый год, будем встречать Новый год. Да, мамусик? Да, вообще да. Коля, сюда мне нажимать? Ничего себе! Вашу маму и там, и тут передают. До чего техника дошла? Я же говорила, что просто не могу жить без нашего Простоквашино. Как бы не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы. Не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы, а все время лето, мы бы не знали кутерьмы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз к нам через ухабы, лед на речке бы не замерз, кабы, кабы, кабы. Лед на речке бы не замерз, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы в городах и селах, и никогда бы не знали вы эти дни веселые. Все дремлет тут, только елки треугольные.